Рад всех приветствовать на данном видео. Сегодня мы будем менять свечи на Dark Project клавиатуре KD87A по той причине, что свечи от Dark Project, как они называются, Moonstone, с ходом активации 2 мм, с общим ходом 4 мм и силой нажатия, сколько тут, сейчас скажу, 50 в начале и 62 в конце, мне не подошли. Потому что ощущение именно при игре в шутерах довольно-таки вязкое. И не получается стрейфиться, куешиться, пикаться и прочие действия быстрые делать. С старыми их гатеронами зелененькими, у которых ход активации 1.8, 45 грамм нажатия, вам их видно? Надеюсь, видно. 45 в начале, 55 в конце. Общий ход тут, по-моему, тоже чуть меньше или тоже 4. Короче, суть в том, что они полегче и ход активации раньше. Вот, на них играть проще. То есть, когда я перешел с зеленых на Moonstone, я понял, что в шутеры я потерял как бы мобильность вот эту самой модельки влево-вправо, там присесть, быстро встать, короче, стал медленный, как дерево. То есть в основном все мышкой начал делать, но это немножко не подходит для шутеров. Что не скажу, то есть такой проблемы нету в обычных играх, то есть речь идет про FPS шутеры. Поэтому я заказал Silver V Pro, да, Ака. По сути, возможно, самые быстрые свечи от Ака. Я не знаю, просто сейчас прогресс очень быстро идет. Возможно, есть что-то уже другое. Если мы не говорим о магнитных свечах, это обычные свечи. У них получается сила нажатия всего 40 грамм. Общий ход 3,3 мм. И ход активации всего лишь 1 мм. То есть здесь у нас 1,8 ход активации. На Moonstone 2 мм хода активации. И здесь всего лишь 1. Ну, там с погрешностью 0,5 мм. Вот. И мы сегодня будем их ставить, вот эти сильверы, в мою новую клавиатуру от Dark Project. Я уже говорил, KD87A. Это тоже KD87A. Спасибо Даркам за нейминг прекрасный. Клавиатуры абсолютно разные. Общего абсолютно ничего не имеют. Ни по шумоизоляции, ни... Я не знаю, что у них общего. Производитель. Вот. Поэтому приступим. Так, это, собственно, то, что я сейчас применяю. То есть это мои вот эксперименты, это пробую убедиться в том, что мне реально не устраивают прозрачные свечи, если что, там могли сразу мне вначале свечи поправить. Вот, то есть это то, что пало под мой выбор замены. Остальное все останется на вот этих прозрачных Moonstone'ах. Они кайфовые на самом деле. То есть они неплохие, они просто не подходят для шутеров. Для печати вполне. Печати или какого-то гейминга такого более лайтового. Не знаю, если вы там AAA какие-нибудь проекты играете, типа там Ведьмака, там что-нибудь такое не столь быстрое. Вот, продолжим. Так, момент с пасьянсом мы упустим вот этим раскладкой, потому что я сейчас буду тупить.
Ну что, попробуем записать саунд-тест. Он, конечно, запишется не так, как вживую. Микрофон сделает так раз. Плюс моя комната. Но все же мы хотя бы поймем разницу между. Получается, что весь цифровой блок, вот этот верхний, он у нас все еще стоит на Mount Stone. Весь нижний ряд до где-то вот до Интера, ну вот Интер включительно, у нас уже стоят Silver Pro. Но это будет по звуку прям слышно, они прям совсем по-разному звучат. И давайте начнем. Это у нас Mount Stone. Я надеюсь, правильно произношу. То есть это родные свечи от этой клавиатуры. И это наша Silver Pro. У них звук прям намного ярче. То есть, улучшив одну характеристику, мы потеряли другую. Именно в громкости. У прозрачных свечей у нас звук очень такой глухой. И Silver Pro очень яркие. Но могу сказать, что сам по себе звук довольно-таки приятный. То есть он не раздражающий. Это у нас старые свечи. Это новые. И пробел, что вот молодцы Dark Project, тут могу их похвалить в силу своей какой-то там компетентности, как пользователь уже, что я получил в итоге. Он вот этот громкий свич, здесь он тоже стоит, Silver, он его почти схавал. То есть всю громкость на себя вот эту забрал. За счет стабилизаторов, скорее всего. Ну и там шумка тоже. Короче, все в совокупности. Но звук достаточно прикольный. То есть я понимаю, что я потерял в громкости. Ну вы поняли, что клавиатура стала громче кратно. Но звук он не раздражающий. У меня нет абсолютно никаких попыток тут сейчас хвалить Silver Pro. То есть это как бы... Я не могу сказать, что это плюс, конечно, что они такие шумные. Громкие. Громкие, яркие. Особенно относительно Mount Stone. Но суть в том, что это получается техническое противоречие. То есть, когда мы одну характеристику улучшаем, мы ухудшаем другую. Вот. И конечный свой вывод я смогу сделать только после того, как сыграю каточку в PUBG. Чем, наверное, сейчас я и займусь. Так, запустился у нас PUBG. Точнее, уже загрузилась катка на Мирамар. Нам, наверное, может подубавить звук игры самой. Ну, слушайте, на самом деле уже разница чувствуется. Да, это прям... Ну, я, понятно, сейчас движение мышкой делаю, но... Не те патроны взял. Блин, разница, она прям большая разница. С ними как-то проще. Наверное, вот так сделаем, потому что у меня пятерок много. Обалдеть. Ладно, не суть. Сейчас все равно его схаваем. Играть приятно. Очень приятно.
Это заберем. Мне просто тут не поумничать, я не... Там не какой-нибудь там Сенька Пау-Пау, чтобы рассуждать, насколько они хороши. Но это намного лучше, чем... Ох, я постоянно название... Вот эти прозрачные свечи. Moonstone пусть будет. И даже лучше, чем те, что зеленые. Гатероны. То есть скорость ощущается. Блин, даже как-то кайфово играть. Не чувствую никакой скованности. А, вот S-ка. На S нажимаю, вот прям типа приседать можно, я не знаю, просто вот как больной. С теми свечами вот так я не мог делать. Очень понятно, очень прозрачно. То есть абсолютный контроль. Я понимаю, когда я нажал кнопку. Может, у меня, конечно, ручки под такое заточены, я не знаю, но суть в том, что разница прям жесть. И давайте перейдем к минусам. Минус это то, что подсветку мы потеряли. То есть равномерность подсветки на клавиатуре ушла. Все, ее там прям чуть ли не темные пятна. Я обычно использую подсветку на минимум. Ну вот прям буквально на единичку, ну, вот самая минимальная яркость можно что поставить, я вот на такую ставлю. До этого было приятно равномерно, сейчас клавиатура вся пятнами. То есть где-то подсветка есть, где-то нет. По символам, блин, не скажу, у меня сейчас просто светло, я символы просто вижу. Вот в темноте, как бы у меня нет проблемы прям с символами. Я, конечно, даун, но не настолько. То есть могу в темноте кнопки нажимать. Мне не обязательно смотреть символы. Давайте уж до дропа доедем. У нас тут уже все. Стрим пошел. Надо умереть хотя бы. Чтобы нам кто-то люлей дал. Как раз мы в опене, открытые. Убивай нас не хочу. До сюда, походу, никто не долетел. Нет, долетел. Так, это забираем. Если он нас, конечно, сразу не сбреет сейчас. Ха, он прям тупо стоит, слышите? О, прикольно. О, в тап вышел. Короче, ребята, сейчас вышел в тап. Видели? Это означает, что тап, наверное, лучше оставить старый. Именно от Moonstone, который тугой, чтобы такого не было. Потому что, скорее всего, будет это являться проблемой. Когда вы куешитесь, вы будете задевать его, так как кнопки-то легкие. И, ну, наверное, его лучше оставить тугим. Вот, а так, в принципе, все. Че? Кстати, по подсветке. Видно вам? Надеюсь, что видно. То есть она теперь вся в пятнах. Сейчас я прибавлю. Вот, максимум подсветки. Не спасло, кстати. Максимум подсветки все равно не дает равномерности подсветки. Я и доволен, но есть нюансы. Но в целом доволен. То есть сейчас вот поиграв в катку, могу сказать, что да, мне больше нравится. Но все вот эти нюансы, которые я перечислил, имейте их в виду, когда будете себе брать. Как-то так. Что, будем прощаться. Вот, всем спасибо. Если вы разбираетесь за свечи, вы обладаете какой-то информацией, то есть не просто там что-то там, какие-то видосы вы посмотрели и вкинули, а вот реально имеете опыт, пишите, пожалуйста, комментарии. Делитесь. Потому что тема такая, она. Туда можно с головой уйти, но как бы хотелось, наверное, что-то не тратить все деньги на это. Так у нас получилось уже то, что борт вот этот, ну, борт, клавиатура целиком у нас 11 тысяч, и еще 2000 чисто на свечи вкинуто. Как бы уже такая сумма, уже 13 тысяч, 13 плюс. Ну, результат, конечно, получен, но такой он, типа, не идеальный.
но близко, близко. То есть, я так понял, до идеала надо еще кратно больше вкидывать денег. Или, может, вы скажете, что не надо было Dark Project брать, но, блин, мне она понравилась. То есть, сам борт мне понравился. Это уже мои приколы, то, что я решил заменить свечи на более быстрые. И я, в принципе, получил сейчас то, что хотел. То есть, оно вот реально ощущается так, как я ожидал. Даже, наверное, приятнее и комфортнее. Я думал, что это может быть слишком как-то быстро, что мне придется привыкать. Мне даже привыкать не надо. То есть все, и вот сразу комфорт. Ну ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Поставьте лайк, если вам не западло. Я старался. Я весь день потратил на это дело. Вот, хоть и для себя, но вот с вами тоже поделился. Все, всем спасибо.